хочу обратиться к нашему мэру. Прежде чем говорить о шести погибших, скажите, как вы отменили питание в садиках для деток ребят, которые на Востоке, которые там ложат свои головы, проливают кровь, для того, чтобы вам здесь хорошо было, чтобы вы работали, чтобы у вас все было чтобы мы спокойно поднимались и шли на работу. И не думали о том, что где-то, может, вот сейчас я выйду, и где-то снаряд взорвется. И не дойду до работы или не доеду. Хочу еще обратиться к всем родственникам нашим 13 -м. Родные мои, держимся, до последнего держимся. Уже осталось совсем мало их искать. Осталось ну, буквально единички. Но мы их найдем и найдем живыми. И найдем их обязательно живыми. Они все придут. И мы их обратно будем встречать. И будем радоваться. И торты будут. И, и будут и цветы. И все будет. Все будет сыночки для вас. Лишь бы вы только вернулись живыми. Мы вас очень ждем. И вас всех поддерживаем. И надеемся на вас. Потому что вы герои, в отличие от тех, которые, которые вас предали и остались в Гончаровске. И радуется теперь, что они не уехали туда.